Жители прикарпатского города Долина замахнулись на певческий рекорд. Массовое исполнение рождественской колядки. На центральную площадь города сегодня пришло около пяти тысяч человек. Как они пели, расскажет Ольга Выхованская. В период зимних праздников рождественские песни на Прикарпате звучат почти в каждом доме. Но сегодня случай особый. Несколько тысяч человек собрались под открытым небом, чтобы спеть в унисон, но вара стала. Центральную площадь города люди заполнили еще за час до мероприятия. Репетируют, голоса разогревают старинными украинскими колядками. Здесь и профессиональные коллективы, и обычные жители, и гости из разных областей, от мала до велика. Ми готові співати, колядувати, людей розуселяти в нашому колективі. Співає вісім прекрасних чарівних бойківчанок. Приготували гарні колядки, щедрівки і привітання. І все ж саме популярне це українська колядка Нова радість стала. Улюбленная коляда всех долинян. И даже всех гостей, которые прибыли к нам. И все знаете, и надзвичайно, и с великой приемностью спевают. Девятилетняя Маруся приехала из соседнего села с целым коллективом. Говорит, колядку репетировали две недели. Мы ее очень быстро вечили, потому что она мне очень-очень понравится. И вот волнующий момент массового исполнения рождественской песни. Под аккомпанемент духовых инструментов разными голосами ее выводят более пяти тысяч человек. Международный певческий рекорд уже был поставлен в Украине. Именно эту колядку уже исполняли. В 2012 году в Черновицкой области собрались 615 человек. Сегодня организаторы акции приятно удивлены. Рассчитывали на 3000, пришло гораздо больше. Співаки, актори, політики, бізнесмени, дітки маленькі. Навіть я бачила там и дітки віком десь ну, приблизно два роки, вони також колядували, що було приємно. Потом звучит еще одна не менее популярная колядка «Добрый вечер Тоби». В честь сегодняшних именинников Василиев приглашает на сцену, но для всех места не хватает. Дуже часто давали имя Василь. Можно сказать, каждый пятый был Василь напевно. С грецкой означает, что это Василев царь, но я бы вважав, что Василі дуже скромні и гостинні. После певческого рекорда сразу возникла идея установить новый, собрать вместе как можно больше Василиев. Ольга Выхованская, Зиновий Автонас, подробности телеканал Интер, Ивано-Франковская область. Вот таким запомнится этот вторник. Заходите на наш сайт подробности .ua, там постоянно обновляется информация. И я жду вас завтра, как всегда в 20:00 на интере. Всего доброго.